Дышать от меня!
Это ее не спасет. Ты лишь продлил мучения своей сестренки, ведь ее разум полностью в моих руках. Совсем скоро она сдастся, и я убью ее, а затем выберусь в ваш мир. Не пропусти это зрелище. Мы будем ждать тебя в парке смерти. Ты ведь помнишь, где это? Не так ли? Поторопись, щенок. Я получила достижение в поисках черепашек-ниндзя. Я Саша, сама стала черепашкой. Иди в Уцупу. Мне беспокоиться нечем, потому что я за призрака
играю. Иди в жопу. Что тут? Я тебя вижу. Где ты меня видишь? Я тут блуждаю. Говорит, видит меня. Я же все уже отвинтила. Может, там опять? Ой, блин, тут шляется. Я тебя Сейчас вижу. надо последний осталось. До свидос, молокосос. Беги, беги. Тебе все равно не скрыться. Лучше проверю, как там твоя сестра. Как-то пофиг. В смысле пофиг? Даже не нравится. Ой, я тут. Что буду тут плавать в говне, блин. Время стирать трусы, как интересно. Какое-то достижение могу сказать. Да. Ура, наконец-то. И опять тут ничего не горит. Нет, ну, грозится спонсором рекламы. Так, что-то зажмите 3, 2, шага влево, шага вниз, зажмите шаг вправо. Шаг вверх. Ну как, короче. Yes. Да.
осталась совсем маленькая. Идем в последнюю локацию, парк смерти. Тут будет очень быстро, наверное. Берем для начала вот этот билет. Знакомое место. Действительно, дом для меня знакомое. Для вас не знаю. Что на карусельке? Мы на карусельке пришли. Мы идем на поезд. Засовываем вот это. Короче, ну он там, вот, поезд прибил он там стену. Надо сейчас туда идти. О, он тут пробил. Ну, считаем, мы закончили практически. Ребят, короче, у меня такая идея. Давайте, короче, если на этом видео наберется максимум где-то 2-3 лайка, то я, может, сниму, может, какой-нибудь, может, еще какой-нибудь летсплей, какую-нибудь игру. Надеюсь, вы согласны. Потому что я очень сильно хочу активный канал, но его практически нет. Сейчас надо будет пули собирать. Потом будет... Все получилось еще лучше, чем я задумывал. Ты запустил поезд, а значит, сам убьешь свою сестру. Горжусь тобой, щенок. Давай не спеша насладимся. Сюда, сюда, сюда. Сюда нет. Надо переставить так, вот так. Чувствую, мы ее сейчас не спасем. Нет, мы ее сейчас не спасем. Мне подруга говорила, что нужно заново. Так, ну какая? Может, я сейчас еще раз смогу. В моих планах ее сегодня спасти, так что не надо мне тут ля-ля. Потому что мы не замыкались. Бегом. Сюда, это. Ничего, она сейчас опять сдохнет.
сегодня вообще не спасем. Не делаю так, как надо. Короче, будем сейчас пытаться. Новичок, заново еще попробуем. Я ее хочу спасти. Но мне не получается, потому что я рукожопа. Пофиг, как наделала. Как же я тогда делала? Ну, сюда, отсюда, значит, сюда, сюда, нет, так, так, нет. Даже помню, что вроде как-то так. Да чтобы не смыкались. Нет, не получается. Может так вот. Что-то не работаешь. Что мы ее реально никуда не спасем. Короче, я вернусь, когда я смогу ее спасти. Yes, ребята, я смогла. Как ты посмел, щенок? Теперь я не смогу выбраться в наш мир. Ладно. Но свою сестру ты все равно больше не увидишь. Я не дам тебе уйти отсюда живым. Ну, тут они потом возвращались домой. Ну, так, короче. Короче, если вы хотите, если я провела еще один летсплей, то пишите комментарии.